Короче, не стал я тратить 500 рублей на такси, поэтому пришлось мне завернуть ноутбук в 5 слоев. Ну, типа я нашел, короче, дофига пакетов одноразовых каких-то черных. И с разных сторон, с обеих сторон по 5 пакетов замариновал, упаковал ноутбук. Так что будем молиться, верить, надеяться, что он доживет. Блять. Ну вот как-то так, в общем, обстановочка.